Машина Hyundai Creta. Машине 3 года. Вот долго искал скрип здесь. Какой же скрип, и полку перебрал, и запаску. Там где набор тоже домкрата убирал, но скрип продолжался. Оказалось, все дело в замке. Вот есть способ простой. Можно, не нашел звукоизоляционный материал, ткань, как-то он называется, не помню. И вот пока он идет, пока я его запросил на Озоне, простой способ: изолентой в 2 слоя, и все, и не дребезжит. Вот такие дела.